Всем привет! У нас сегодня предсказуемо похолодало. Смотрели по прогнозам. До 14 числа примерно будет минусовая температура. Ну, так, днем -2, -3, ночами до -8. Ну, как бы там по прогнозам -7, -6. Но вот сегодня у нас -8 было. Поэтому тут небольшие трудности сразу возникли. Снег вот идет. Наверное, впервые так пошел. И по прогнозам он на весь день, и даже на завтрашний день еще стоит. С утра встали, воды нет. У меня сразу первым делом я колодец не закрыл. Я с колодца, со шланга набираю воду, уточкам, курочкам развожу им зерносмесь. Ну, делаю такую слегка. Ну, короче, пользуюсь водичкой с колодца. Ну, а прикрыть не прикрыл, тут же были минусовые температуры, -2, -4, ничего не доспевалось там в воде, все нормально. Встал, точно, ну как встал, воды нету, вышел, проверил колодец, точно кран замерз. Естественно, что делать, время начала 6-го, есть обогреватель инфракрасный, ну, вот я его через удлинитель туда вниз опустил, накрыл сверху пленкой, придавил досками, чтобы не слетело, ну, создать такую как бы тепловую камеру. Ну, 25 минут и водичка пошла. Сейчас приезжаю домой на обед, воды 0. Я обогреватель как сказать, не вытаскивал, я его оставил, но отключил. Думаю, наверное, опять замерзло. Включил, вот прошло полчаса, воды нету, полез в WhatsApp, оказывается, у нас где-то порыв на востоке. Ну, соответственно, пол села осталось без воды и без цивилизации. И в наличии цивилизации только электроэнергия и газ. Ну, как бы это не сильно такая самая большая проблема. Вода, у нас есть скважина, нам как-то попроще. Для технических нужд мы всегда можем воспользоваться технической водой. Вот так вот. Ну ладно, посмотрим, что к вечеру, как нас снегом засыпет. Читал по группам, по краснодарским, снег и в Новороссийске, и в Анапе, и Крымск, и Славянск на Кубани. Короче, по всему краю снег высыпал. Новороссийске, конечно, там вообще по новостям черти что творится. Ветер 38 метров в секунду. Ужасный ветер. Не хотелось бы, чтобы и здесь такой был. Какие мы радостные. Открывайте ворота. В огород выйти погулять. Собачки наши. Так, каждую кучку пометить. Леруська. Да. Она не любит снег. Она, как и ты, не любит его. Это моя кошка. На меня похожа. Я такая же. Хоп. Дарсик, Дарси. отстань от нее. Дарси. Ты привязался. Лера. Гоняет кошку нашу. Ну, снега немного. Сыпет по чуть-чуть. Ну, снегом нас еще не завалило. Пока. А Но тебе снега холодно. хочется, что ли? Нет. Вот она противница снега. Не. Я еще как-то равнодушен к нему. Нет, мне как-то без разницы было бы, если бы я не ездила на машине. На автобусе мне как-то все равно, а на машине тяжело. Переметы бывают на дороге. Бывают такие переметы, что не едешь, не знаешь, где дорога, где поле, где что. Потому что здесь не убирают дороги. Нет, почему? Он сегодня чистит, сегодня посыпает. Машина прошла, щебень насыпала, химию какую-то сыпанули, видать, потому что снежок подтаивает. Падает на асфальт и подтаивает. Скорее всего, какая-то химия. Вот тогда кто-то спрашивал в комментариях, сыпет, не сыпет, соль там или еще что-то. Я говорю, вроде бы щебень один. Не, сыпят, убирают, чистят, но когда это, знаешь, когда это один день, второй день, третий день. Ну да, и они интенсивно бросают. снег идет. Нет, они не бросают, они просто не успевают. Допустим, 2 машины на весь район. Как говорят, а само все растает. Тяжело. Мы вышли погулять.
и собак с кошкой прогулять. Собаку. А где кошка? А кошка вон там вдоль сарая ходит. Лера, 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 Лера. Куда-то убежала. Да ладно, пускай. Домой пошла, скажи. Я на такое Я, не я в такие игры с вами не играю. Она у меня сегодня... Когда тепло, они их с улицы не загонишь. Они только и бегают туда-сюда. Не успеваешь лапы им мыть. А в мороз не выгонишь. И главное, никто на улицу не хочет. Сухого осталось. Ну что ты мне замельтешил? Замельтешил. А у вас, я, наверное, не трясли. Рыженькая наша. Новенькая, молоденькая гуляет. Красненькая. Красненькая. Давай, кушай сейчас тебя. Ты Дарси, что? перестань пугать. Это что такое? Что за поведение? А? Недостойные собаки. Тебя выпустить, что ли, надо? Сейчас выпустим. Сейчас пойдем утро кормить и выпустим. Или внимание надо? Ревнуешь? Ты ревнуешь, Настя? Вроде бы что на них смотреть? Ну как встанем с Костей что-нибудь? Мы стоим и смотрим, наблюдаем за ними. Все равно интересно. Пошли уток кормить. Закрывай. Что, в домике? Все в домике сидят. Пойдете кушать? Ой, правда, как холодно, ветер. Еще бы не ветер, знаешь, ничего бы. Ты что тут одна гуляешь? Так, а вы меня выгнали. А, Пустили. Вот он переметает. Если им горячей воды еще пою. что ты закрыла? Они сейчас не выйдут. Да я знаю, что не выйду. Сейчас открою. Вечером попозже уже зайдут. Закрою. Ой, где вы тут? Да ладно, туда не лазить с камерой. Не видать. Сейчас только напугаешь. Горячей Головушки, воды. головушки.